Вчора, я кажу, Стів, ну їж сам, уже без мене. У мене є сакрошка, Він навіть не хоче на неї дивитися. Не то, що там цікаво, ну, хоч покажи. Він навіть дивитися не хоче. Это для него діда сумасшедших. Опять у корита. Боже, це бомба. Сневочка. Передати. Завтра приїжджає Стівена батько, в гості до нас прилетить самолітом ну просто на вихідні. Сходимо в кінотеатр, він любить, по ресторанчикам по таким, ну, ну би, ну, які там трошки дорожчі ресторанчики. Стівен купив чашки, бо нас. Только одна чашка у та что я пью кофе из Диснейленда. А... Стивен. А дедушка люба кофе по утрам. Шоко. Чи хай продать? Кончине. Это не кефир, это баттермилк. що думаєте, я не знаю, чешу. Чи Чего чи звукничает? А скажите мне, где в Америке есть кефир? Ну, і є кефір. А то, що називається кефіром, що там якісь емігранти українці. Одна тільки марка. А там, де в уголочке стоят, там баночок. Якісь українські емігранти його там типа відкрили, этот бренд і продають. Хіба то кефір? вообще пиздец. Там лимонна кислота. забеленная чем-то не Несколько раз купяла. Думаю, может не свежим, может ще может, ну уже по-разному. Раза три купила, это купляла эту а кефир. Один раз даже взяла с какими-то додатками, что типа мол там сладкий какой-то фруктовый, питейный. Вообще кислятина, кислятина. Это ужасно. Залучился и баттермил купить. Не знаю, який тут процент жирности. 150 калорий на одну чашку. Ну, скажу, все миски десь 250-300 калорий. Вот я раз взяла три миски. за целый день. А еще сосиску одну было. Все. Хрен очень прекрасно. В окружке. Девочки. Не на ма что показать, кроме еды. А что вы на чё не показываете? Только еду. У вас что, нема ничего интересного? Конечно, нема. А что вы хотите, чтобы я вам показывала? Я что показала вам? Что? Как мы телевизором смотрим, как мы общаемся, что вам показать? Как мы спим, что показать? Ты придурок, Что хочу, то и показываю. Очень красиво забрасывает девки на улице на солнце блестит вообще шикарный бриллианты значит на сегодня у меня программа окружка еще одну мысочку сделаю потом черешню помидор вот этот огромный у меня есть укроп помидор огромный есть укроп Делаю салат с укропом и с помидорами с сибулькой. И хлебчик вот этот классный. С халфуца. Единственный более-менее нормальный хлеб. Ну, по, по крайней мере, в нашем радиусе. Все про еду. Ладно, буду есть, девочки. Кто кушает, всем смачного. Забыла. Хотела сейчас спитать, а спортивные бюстгальтеры вы не подскажете, какие хорошие бренды? Я заказала себе, девочки, я покажу. Заказала три спортивных бюзгалтера на Amazon. Бегущие девушки, так называется один бренд. Второй Суракал, я так, ну китайский. Про Кельвин Кляйн даже напишите. Кельвин Кляйн шьет на спортивные прыщики. На спортивных девушек с прыщиками. Вот они шьют такие лифчики. А если более-менее на какую якусь... пополнее чуть-чуть средненькую грудь, то это це будет цена бешена. Ну, не бешеная, но завышена. И... Знаю, все равно мне не нравится. на Нет, это спортивная одежда. Это не бюзгалтер нужно покупать именно той фирмы, которая вот именно бюзгалтеры делает. Где есть разные лекала на разные размеры, на разные полноты, блин, вот так все. Где разнообразен ассортимент. Она на деваны шорты шьют, а параллельно пару лифчиков сделали. Я смотрела их бра спортивная. Это же тряпочки. Ну, они не держат, не... не возможно, какие-то дорогие эти там модели. Какие-то есть особенные модели. то, тоже в магазинах на общем, блядь. То, что можно купить, увидеть в магазине, это все легкие, лайт, спортивные такие топики для девочек. Не для женщин с тетяхами, не для украинских тетек. Украинские женщины славятся красивые большой грудью. Хорошо. А да, есть такое. Спасибо за внимание. Девочки и мальчики, я обязана это снять, потому что это шедевр едим такую пахлаву с мороженым, кардамон, мороженое кардамон. без кардамон. Mm. <laughs> Дедушка ест. Вот okay. I will try. Окей. Mm да, -hmm. Okay. Well... I... Yeah, sir. thank you. <laughs> Я вообще не хотела работать видео, но дополню, потому что я в шоке. Я никогда в Америке, в ресторане не ела десерт нормальный. Просто нормальный, никогда не ела. В этом румис Кичин. Опять хочу это прорекламировать своим девочкам, кто, кто ну, в Джорджии, в Атланте. Я такая безнадеги. Я говорю, да, ты да заказывай, что хочешь. Но мне сразу. Я скажу, я там кусочек попробую. Я в шоке, как ты добрая. Дедушка заказал вот этот какой-то их пержин мороженое, пержин. Это персидский ресторан. <говорит> Блин, шо, что мы не напихали, <говорит> <какое> то что ж там они напихали? Иранское какое-то мороженое. <говорит> Назвали иранское мороженое. А Стивен взял пахлаву. Я вообще не имела надежды. Найсловный хватает. И вот такое мороженое вместе с пахлавой. Мороженое идет вместе с кардамоном. Кардамоновое мороженое. Я в шоке от всего, что попробовала. Это, я не знаю, это первый раз. Девочки, кто в Атланте? Мы сейчас находимся в Альфарете. Румынский кит, который в Альфарете. Приходите на Google карте и этот, обязательно, но тут надо записываться, конечно, и второй еще есть на Синди Спринг, но сейчас на ремонте, а пахлава это отдельный шедевр, отдельный, я специально включила камеру, потому что я в восторге, так бы я все, что, все, что мы кушали, не снимала, ну ладно. Чуть-чуть сделала такая. Что дели? Это пипец. Это очень вкусно. Это очень вкусно. Одни рекламы вали. Девочки, рекомендую, румить чем? я напишу.